Всем привет, ребята, с вами опять я, Настя. Сегодня я покажу, как я отдыхаю на море. Меня видно вот? Ну да, солнце небольшое. Вот, тут везде всякие волны. Я стою на одном камне. Там видно? Вон такие волны. Огромные. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Короче, что-то ужасно. Я стою на одном камне. Ладно, все. Чао-чао. Чао-чао.